При обычных простудах или тяжелых инфекциях человека сопровождает неприятный симптом – образование мокроты. Мы чувствуем скопление слизи в горле и постоянно хотим ее откашлять. Помимо этого появляется першение и насморк. Мучающая слизь, от которой невозможно избавиться, сопровождается слабостью, усталостью и даже лихорадкой. Кроме того, происходит нехватка воздуха. Если вовремя не избавиться от слизи, может начаться воспалительный процесс и присоединиться инфекция. К счастью, народная медицина позволяет избавиться от данного симптома, используя средства, приготовленные в домашних условиях. Давайте рассмотрим 5 самых эффективных. Травяные ингаляции. Эта процедура разжижает слизь, и ее становится гораздо легче откашлять. В кастрюлю нужно налить горячей воды и всыпать туда лекарственные травы, к примеру, эвкалипт, ромашку, мяту. Как можно ближе, нагнувшись над жидкостью, нужно накрыться полотенцем с головой и вдыхать пары около 10 минут. Полоскание горла соленой водой. Это хорошее средство для того, чтобы устранить мокроту из горла. Теплая вода успокоит горло, а соль избавит от бактерий. Необходимо взять 1 чайную ложку соли на 200 мл теплой воды. Использовать несколько раз в день. Данный метод не рекомендован людям с гипертонией. Прекрасным антибактериальным средством является лимон. Он также содержит витамин С. И не только способствует выведению мокроты, но и повысит иммунитет. Необходимо смешать 2 чайные ложки лимонного сока, 1 чайную ложку меда и стакан теплой воды. Принимать этот напиток нужно 3 раза в день, это снизит боль в горле и поможет лучше откашляться. Есть и иной способ, но его нельзя применять людям, страдающим гипертонией. Необходимо взять дольку лимона, обсыпать ее солью, перцем и съесть. Так можно удалить слизь из горла. Куркума – это прекрасный антисептик. Позволяет снизить количество слизи в горле, убивая бактерии. Куркума укрепляет иммунитет и обладает противовоспалительным действием. В стакан теплого растительного молока добавьте половину чайной ложечки куркумы и немного черного перца, примерно 1/4 чайной ложки. Принимайте утром и вечером. Еще одно великолепное средство – это имбирь. Его используют для борьбы с инфекционными заболеваниями горла и легких. Он помогает откашляться, а также оказывает противовоспалительное и антибактериальное действие. Чайную ложку перетертого имбиря насыпают в кружку кипятка и дают настояться в течение 15 минут. Перед употреблением этого разогревающего напитка в него нужно добавить 2 чайные ложечки меда и, по желанию, 1 столовую ложку лимонного сока. Пить несколько раз в день. Будьте здоровы, друзья!